Добрый день. Компания ForMarket представляет готовый камин от нашей компании. Использовался наш камень. Формы тоже все наши. Это пластинчатый сланец, понизу вы можете увидеть. Это сверху сланец тонкослойный. Здесь мы сделали подоконник кристалл. Он пластиковый, не мрамор. Но выглядит классно. Посмотрите, как выглядит готовый камин. Вот сейчас мы вам включим все. Сделали мы подсветку. Вот подсветочка у нас под камнем проходит. Вот каминчик вмонтировали. Сланец покрашен сначала белой водоэмульсионной краской. Вот потом мы покрыли ее золотой краской сверху, поролоновым валиком насухо отжатым. Вот так вот выглядит камин от компании formarket.pro. Формы вы можете купить на нашем сайте. Кстати, положили настоящие дрова здесь снизу для большей реалистичности. Ну вот, можете посмотреть, оценить, как выглядит камин, изготовленный компанией formarket.pro.